Воскресенье утро. Мурсик просится на улицу. Иди. Я немножко почистил. Наверное, пойдет. Иди, Мурсик. Иди. Идем гулять. Пошли. Идем гулять. Пошли. Иди гулять. Давай. Иди гулять. Иди. Нет. Мы в такую погоду не гуляем. А я сейчас поеду в джим. Сегодня, наверное, никого нету. Хорошо позанимаюсь. Поплаваю. Ну что, вперед. Все еще спят, поэтому я говорю тихо. Вот я лопатку приготовил на всякий случай. А сам ухожу позаниматься спортом. Красивая погода, но холодно. Где-то минус 10. Я вот чуть-чуть очистил. Потому что будет мести целый день и ночь. Заметет по самые не горюй. Хоть немножко почистил. Тут, чтобы двери можно было открыть. Приеду в джим опять подчищу. Люблю ездить в такую погоду, когда снег. А в машине тоже снег. If you're in a sleepy village or something, I don't know if you want to, open up. I mean, it's just food for thought. Somebody wants it to be well. Снег сухой такой, морозный, поэтому легко зашкребается. Так, что у нас? Машинка прогрелась. Хорошо, будем ехать. Ну вот, машин почти нету. Все дома сидят. Люди едут осторожно. Правильно, в такую погоду лучше не гонять. Потому как дороги не чистят, вернее чистят, но солью не сыпят. Бесполезно, посыпешь солью, через полчаса все заровняет, и еще и лед будет внизу. Вот мы выходим на хайвей. Хайвей, наверное, сыпят солью, потому как немножко водит машину. Потому как все-таки это автострада. Вон с той стороны трактора стоят, которые очищают снег. Нет, хайвей тоже не сыпят. Просто машины сами разбивают снежок. А мы поехали. Сегодня у нас воскресенье. Вот такая вот зимняя погода. Тут вот озеро справа. Оно замерзло. И они, знаете, птицы, гуси, они привыкли, что теплые зимы. Гуси, утки, они не улетают во Флориду, а здесь зимуют. А в этом году зима очень холодная. Наверное, много умрет. Вот птицы сидят на озере. Держат полынью, плавают, чтобы не замерзло озеро. Кошмар, бедные. Бедные птички. Вот впереди машина едет, которая очищает снег. А мы спешим в джим. Не знаю, что там с политикой, пока не смотрел. Сегодня рано утро, 9 часов. Ну, не рано, 9 часов. Завтра посмотрим. Пока занимаемся снегом и всем остальным. Все, позанимался в джиме. Поставил машину сегодня в гараже здесь, чтобы снегом не заметало. И будем ехать назад. Джим уже закрывается сейчас, потому что людям тоже надо ехать домой. Добираться, много снега. Все больше и больше. Целый день будет вот такая вот погода. Так что будет завтра чем заниматься, откапываться. Вот такая вот снежная пурга.
пусто, уже никого нету. Я один из самых последних. Еще люди сейчас приезжают, но они не видели, что сбросили информацию от джима, что они закрываются в 11 часов. Дороги пустые сейчас, наверное. Посмотрим. Да, никого нет. Шикарно. И оно все тебе пишет, что оно так. Вот такая вот погодка. Вот разные apps. И ты можешь чувствовать. Не хочешь, 1 фит пока снега. Где-то чуть больше фитов, 1,5 фита. Начинает идти лед, вот это плохо. Он сейчас заледенеет и все. Долго с места не сдвинешь. Давай. За снег, да. Вот такой снежок у нас выпал. Блин, почти по колено. И еще идет. Еще будет идти. Это надо немножко почистить. Потом легче было. Арбайтер. Русич солдат Забака.